слишком близко. Моя жизнь неожиданно изменилась. Я Пелла, мать-одиночка, которая долгое время одна воспитывает своего сына Джереми. Ему сейчас 24, и мы всегда были близки. Только мы вдвоем преодолевали жизненные взлеты и падения. Но однажды вечером произошло нечто неладное. Нечто, что заставило меня усомниться во всем. Джереми пришел домой изможденным, сказав, что плохо себя чувствует. Он много работал и усердно учился и выглядел совершенно обессиленным. Я сказала ему, что он может лечь на мою кровать, если ему нужно отдохнуть. Ночь была холодной, и наш старый дом очень долго прогревался. Я накрыла его одеялом, думая, что это просто мать заботится о своем сыне. Сначала это казалось нормальным, знакомым, но потом, когда я легла рядом с ним, чтобы составить ему компанию, я почувствовала, как он пошевелился ближе. Я предположила, что он просто пытается согреться, поэтому не придала этому особого значения. Он обнял меня, нежно прижимая к себе, как делал это в детстве, ища утешения. Я удивилась, но позволила этому случиться, убеждая себя, что ему просто нужно было успокоение. Лежа там, я чувствовала, как замедляется дыхание Джереми, словно он засыпал. В комнате было так тихо, что я слышала биение собственного сердца. Это было странно, но успокаивающий момент близости, которого я не чувствовала много лет. Я стояла неподвижно, не желая его беспокоить, убеждая себя, что это просто мать утешает своего сына. Но затем он снова пошевелился, медленно приближаясь под одеялом. Его рука слегка сжала меня. Я замерла, не понимая, что чувствую. Часть меня хотела отстраниться, сказать что-нибудь, чтобы прервать этот момент, но другая часть осталась неподвижной, привлекая внимание, которое я не могла игнорировать. Затем произошло нечто, что застало меня врасплох. Я почувствовала что-то твердое под одеялом, неожиданное, безошибочное. Мое сердце заколотилось, и я попыталась сохранять спокойствие, напоминая себе, что это мой сын. Может быть, он даже не понимает. Я лежала, пытаясь подавить смутные чувства, которые нарастали внутри, убеждая себя, что это всего лишь неловкий момент, который пройдет. Но минуты шли, и я поняла, что что-то изменилось, и я не знала, как с этим справиться. Джереми оставался рядом. Его дыхание было ровным, но тепло между нами становилось неоспоримым. Мне хотелось пошевелиться, чтобы сказать что-нибудь легкое и разрядить напряжение, но слова не приходили. Я была в ловушке момента, не понимая, что чувствую. Затем Джереми слегка приподнял голову, посмотрев на меня. В его глазах была мягкость, которую я никогда раньше не видела. Взгляд, который одновременно успокаивал и тревожил меня. Он ничего не сказал, но его взгляд, казалось, спрашивал, все ли со мной в порядке. Чувствую ли я тоже невысказанное притяжение, что и он? Я попыталась улыбнуться, надеясь, что это облегчит странные ощущения, но это только сгустило тишину. Его рука легла на мою, твердая, но нежная, почти рассеянно касаясь меня. Это был такой маленький жест, но каждое прикосновение вызывало во мне что-то, что я не могла игнорировать. Я старалась дышать ровно, не показывая ему, как быстро бьется мое сердце. Я не знала, что делать, Арсей. Поэтому я осталась там, окутанная этой странной связью, убеждая себя, что это просто мать утешает своего сына. Но в этой тишине, только мы вдвоем под одеялом, мой разум был окутан мыслями, которые казались неуместными, но от которых невозможно было избавиться. Это был мой сын. Но, лежа близко, я чувствовала что-то более глубокое, близость, которую я не понимала. Смятение, смешанное с теплом, неожиданное ощущение, которое парализовало меня. Джереми, казалось, не заметил моего смятения. Он оставался рядом. Его рука нежно и утешительно двигалась, словно это было самым естественным в мире. Его дыхание было спокойным, глаза снова закрылись, и я подумала, не засыпает ли он. Но затем его рука скользнула вверх по моей руке, и я вздрогнула, застряв между желанием отстраниться и желанием остаться неподвижной. Он открыл глаза. Встретившись со мной взглядом, в его глазах читался вопрос, словно он спрашивал, чувствую ли я тоже ангельское влечение, что и он. «Джереми», — прошептала я, едва выдавив слово, желая, чтобы он остановился и отдалился, но не могла пошевелиться.
Напряжение между нами было слишком сильным, словно назревала тихая буря. Никто из нас не произнес ни слова, но воздух был наполнен невысказанными словами, тем, что мы не могли выразить словами. Почти инстинктивно он приблизился. Мое сердце колотилось, мысли метались, но я не могла заставить себя отстраниться. Я разрывалась между своей ролью матери и странными чувствами, которые нарастали по мере его приближения. Его рука легла мне на плечо, а затем он нежно откинул прядь волос с моего лица. Это был простой жест, но он пронзил мое сердце так, как я не понимала. Я открыла глаза, и он был там, так близко, что я могла видеть каждую деталь. Едва заметная веснушка на его щеке, мягкий изгиб его челюсти, то, как его взгляд искал мой. В нем была уязвимость, отражающая мою собственную. И я видела, что в этот момент он был так же потерян, как и я. Мы замерли в тишине, словно время остановилось. В моей голове роились вопросы, сомнения, вещи, которые я не могла понять. Я знала, что это мой сын, мальчик, которого я вырастила. И все же в тот момент он казался совершенно другим человеком. Именно тогда, когда я думала, мы так и останемся в этой тишине. Джереми слегка отстранился, нарушая оцепенение. Он нервно рассмеялся, потирая затылок. «Прости, мама», — сказал он неуверенным голосом. «Я не хотел. Не знаю». Он избегал моего взгляда. На его щеках появился легкий румянец, словно он боролся с тем же замешательством, что и я. Я хотела утешить его, сказать, что все в порядке, но слова застряли у меня в горле. Впервые за долгое время я почувствовала себя неловко перед собственным сыном. Я протянула руку, положила ее ему на плечо и слегка улыбнулась, чтобы разрядить обстановку. «Все в порядке, Джереми», — тихо сказала я, стараясь звучать ободряюще. «Просто прошло так много времени с тех пор, как мы были только вдвоем. Может, мы оба немного растеряны». Он кивнул. В его глазах мелькнуло облегчение. Как только напряжение начало спадать, зазвонил дверной звонок, испугав нас обоих. Я вскочила, сердце все еще бешено колотилось, и поспешила к двери, благодарная за прерывание. Это был наш сосед Пол, всегда дружелюбный и надежный. Он улыбнулся, но его взгляд задержался на мне на мгновение дольше обычного. И я поняла, что все еще несу в себе странную энергию от времени, проведенного с Джереми. «Привет, Пелла», — тепло сказал он. «Просто проверяю, не нужно ли тебе что-нибудь. Знаю, что в последнее время холодно и могу помочь с обогревателем, если у тебя проблемы». Меня охватило облегчение, и на мгновение я позволила себе расслабиться. «Спасибо», — сказала я, улыбаясь. «В доме немного прохладно. Я была бы признательна». Пол вошел, и я заметила, как Джереми наблюдает за нами из коридора. Его лицо было нечитаемым. На долю секунды я увидела что-то в его глаза. Возможно, ревность, хотя он быстро это скрыл. Это меня удивило, заставив задуматься, не скрывается ли за его чувствами что-то большее, чем он показывает. Пока Пол проверял обогреватель, мы немного поговорили о доме, но я не могла оторвать взгляд от Джереми, который стоял молча, наблюдая с такой интенсивностью, что меня это тревожило. Его беспокойство добавило еще один слой напряжения в комнату. Я колебалась между желанием помириться с Полом и повышенным вниманием к присутствию Джереми. Его взгляд не отрывался от нас. Через несколько минут Пол повернулся ко мне с улыбкой. «Хорошо, Паула, просто позвони, если тебе что-нибудь еще понадобится». Я поблагодарила его, и когда он ушел, напряжение между мной и Джереми стало еще более ощутимым. Я закрыла дверь и повернулась к нему, увидев его серьезное выражение лица. «Ты в порядке?» Я спросила, пытаясь понять, что его беспокоит. Он пожал плечами, отвел взгляд и тихо произнес: «Да, я в порядке. Просто не ожидал появления Пола. Вот и все. Я хотела поговорить, чтобы понять, что происходит между нами. Но прежде, чем я успела сказать что-либо еще, он прошел мимо меня и направился в свою комнату. Не говоря ни слова, его дверь тихо закрылась за ним, оставив меня стоять там со смесью облегчения, замешательства и гнетущего чувства, что что-то неразрешенное назревает. Я смотрела на закрытую дверь, чувствуя пустоту, которую не могла понять. Я не до конца понимала, что только что произошло. Тот момент, который мы разделили, его реакции на приезд Пола,
невысказанное напряжение, грозящее снова выплеснуться наружу. Я пошла в свою комнату и села на край кровати, прокручивая в голове каждый момент. Я знала, что не могу игнорировать это вечно, но и не знала, как с этим справиться. Затем раздался тихий стук в дверь. Мое сердце замерло. Я задумалась. Это был Джереми, вернувшийся домой. «Входи», — сказала я, стараясь говорить ровным голосом. Джереми открыл дверь и вошел. Его лицо все еще было непроницаемым. Он сел рядом со мной, не отрывая взгляда от рук. Мы некоторое время сидели в тишине. Воздух был тяжелым от всего невысказанного. «Мама», — наконец произнес он едва слышным шепотом. «Я не знаю, что происходит. Прости, если я создала неловкую ситуацию раньше.